Как выдавать товар из 1С, когда он пришел к нам в салон после ремонта? Когда пришел клиент, он должен расписаться у нас на заявлении, что принял товар, а в 1С мы должны его списать. Это склад, операция с товаром в ремонте. Создаем новый. Выбираем операция возврат товара. При помощи кнопки подбора у нас уже будет все телефоны здесь указаны, которые у нас пришли из ремонта. Вот, например, выбираем вот этот телефон, ставим галочку, ОК, и нажимаем здесь ОК.